Обычно владельцы не замечают этого поведения у своих кошек. В клинику часто обращаются к врачу с тем, что их питомец пытается отхаркнуть, выплюнуть шерсть. И этого не происходит. На самом деле это кашель. Он может быть симптомом таких заболеваний, как бронхит, астма кошек, рак и других. Если вы заметили этот симптом у своей кошки, необходимо обратиться в клинику для диагностики и назначения лечения. Если что, мы в клинике это тоже делаем. Подпишитесь на нас, и пусть ваши любимцы будут здоровы.